Пожалуйста. Знай, мой друг, в вражде и дружбе тему, и судом поспешным не греши. Гнев на друга может быть мгновенный, изливать покуда не спеши. Может, друг твой сам поторопился и тебя обидел невзначай. Повинился друг и провинился, ты ему греха не поминай. Люди, мы стоим и ветшаем, и с течением наших лет и дней легче мы своих друзей теряем, обретаем их куда трудней. Если верный конь, поранив ногу, вдруг споткнулся, а потом опять, не вини его, вини дорогу, и коня не торопись менять. Люди, я прошу вас ради Бога, не стесняйтесь доброты своей. На земле друзей нет, как уж много, опасайтесь потерять друзей. Я иных придерживался правил, в слабости усматривая зло, скольких в жизни я друзей оставил, сколько от меня друзей ушло. После было всякого немало, и бывало на путях крутых, как я каялся, как же не хватало мне друзей потерянных моих. И теперь я всех вас видеть жажду, некогда любившие меня, мною непрощенные однажды или непростившие меня.